Друзья мои, всем привет! Вишня начинает уже цвести. Вон как красиво соседский персик цветет. У нас маленькие персики. Буду белить деревья, друзья. Одуванчики еще не отцвели. Эти все деревья надо мне побелить. Красотень. Это у нас маленькая деревушка. Персик. Это молодая деревушка, я не знаю, что это, груша или яблоня. Яблони еще не цветут. Короче, не знаю, посадила и не помню, что. Тоже что-то собирается цвести. Это слива. Ой, какое небо красивое, машалла. Персик. Машалла, как красиво. Небо какое красивое. Это смородина. Миндаль до сих пор цветет. Купила звездку, друзья. Будем гасить. Деревья надо белить. Заливаем теплой водой. Вот гасится известь, товарищи. Кипит. Я накрыла крышкой. Все вокруг побрызгала. Надо еще воды налить, принести. Мой оператор пришел со школы, друзья. Всем привет, друзья. Чуть-чуть меня поснимает, пока не убежал. Такая погода хорошая сегодня.
Вот. Какая красивая кошечка. Друзья, в итоге что получилось? Деревья почти все я побелила. Но погода испортилась. Осталось мне там штук 5-6 маленьких деревьев. Это уже, иншалла, завтра. Надеюсь, мои деревья с побелкой не запачкает дождик. Такая красота получилась. Друзья, на этом красивом фоне я с вами буду прощаться. Всем пока, до свидания. Крепкого здоровья, мирного неба над головой. Пока-пока.